порту столицы Ливана Бейрута прогремел мощный взрыв. Его природа неизвестна. В результате происшествия в порту начался пожар. Кроме того, взрывная волна повредила ряд соседних зданий. Во многих домах города разрушены перекрытия, осыпались потолки. Также выбиты стекла и двери. В сети уже появляются видеозаписи с места событий. Одно из них сделано совсем рядом с портом. На нем показано, как в воздух поднимается гигантское облако. Затем раздается звук взрыва. По данным местных СМИ, взрыв произошел недалеко от места встречи бывшего премьера Ливана Саида Харири с руководителем разведки и командой